Добрый день, товарищи! Сегодня мне повторно пришлось вернуться к раннему выступлению о незаконном вооруженном формировании в кубанском казачьем войске. Вызвано это было следующим. Вчерашняя газета номер 30, Вольная Кубань. Редакционная, можно сказать, заглавная статья номера. Клятва казака. Выдержки. Верные сыны Отечества подали прошение о принятии в казаки 15 человек. Я буду выдержки брать. У кого-то деды и прадеды были казаками, у кого-то нет. Это важно, запомните, что часть вступающих не является потомственными казаками. Автор убеждался в большой целенаправленной работе кубанского войска по развитию и укреплению казачества в крае. Следующая выдержка. Автор помнит первые дела казаков в Армавире в начале 90-х годов. Дела. Чего стоили самочинные проверки багажа пассажиров на железнодорожных залах города Армавира? Автор признает, что никто не уполномачивал казаков проверять содержимое чемоданов и авосик. И далее сакраментальная фраза. Вообще много чего было. И о нынешнем времени, что заставило его вступить в казачество. Рядовые казаки участвуют в рейдах по выявлению нелегальных мигрантов. Казачество – единственная реальная сила, способная противостоять выходцам из других регионов. Подчеркиваю, не из других стран, не из других каких-то дальних зарубежьев или ближних, из других регионов, можно понять, Российской Федерации, приехавшим на Кубань и пытающихся установить свои чуждые нам порядки. И далее фраза, вспоминая Армавир и 90-е, после того, как казачьи дружины вышли на охрану общественного порядка и заступили на дежурство на вокзалах и аэропортах, сразу возникает вопрос, что там сейчас происходит? А происходит там то же самое, что и происходило в 90-х. И дальше. Желание внести свою лепту в укрепление и защиту Кубани. Сегодня в крае, подчеркиваю, автор пишет, нет другой организации, кроме кубанского казачьего войска, которая способна консолидировать здоровые силы нашего региона. Врезка. Ни одной политической силы, входящей в Государственную Думу, в парламент нашей Российской Федерации, автор не упоминает. Казачество – это единственный народ, который хранит и укрепляет свои традиции вопреки тотальному давлению. Если кто внимательно меня слушал, он помнит. 15 вступающих в казачество, кто-то имел корни казачьи, кто-то нет. Что такое народ, надеюсь, все знают. Из клятвы казака. Всю не буду зачитывать, слишком много. Но, поверьте мне, там нет ни слова о Российской Федерации, о правительстве Российской Федерации, Конституции Российской Федерации, законов Российской Федерации. Казак обещает свято, не щадя своей жизни, оберегать и защищать интересы казачества и Кубанского края. Ну, кроме того, здесь идут ссылки на то, что православие, только православие помогает свято защищать Родину. Видимо, Кубанский край. Во всей этой статье, довольно значительный, как вы видите, объем. Нет, повторяюсь, ни слова о Российской Федерации, правительстве Российской Федерации, Конституции Российской Федерации. И ни единым словом не упомянут ни единый правоохранительный орган или политическая структура, способная консолидировать здоровые силы общества на борьбу с негативными явлениями, которые имеются в нашей жизни. По мнению автора, только незаконное вооруженное формирование кубанское казачье войско на это способно. При этом газета финансируется из бюджета, но это мелочи, видимо, для автора. Ни один казак, судя по этому, не собирается защищать граждан Российской Федерации, которые не входят в кубанское казачье войско. Мы видим, как Украина заигрывала со своим казачеством. Но к чему это привело, мы тоже видим. К этим массовым убийствам, крови, развалу государства.
Казачество на Украине считает своими родными братьями, что это, в общем-то, подтверждено этими товарищами, в кавычках, казаков Кубани, Ставрополья, Ростовской области, почему-то Адыгеи, Воронежской области. Это, по мнению украинских мутантов, являются частью Украины. И я повторюсь, мы видим, к чему привело заигрывание государства с тем казачеством. Мы граждане Российской Федерации. Да, повторюсь, мы граждане Российской Федерации не хотим жить под свист казачьих нагаек. Пора это прекращать.